Да, я попробую вспомнить, попробую сбивать за стишок. Неклевтеофобия. В классе мне поручали подшефных рыб, но ежедневно новый питомец гиб, как дирижабль, взмывая вверх животом, к лампе в отваре аквариума густом. Не умирайте, рыбки, слезой давясь, я засучу рукав, дотянусь до вас и налеплю на водоросль, чтоб листок тельце кружил, чей жизненный срок истек. Пробормочу молитву, рыбка, живи, дальше плыви на липком листке любви. Но от слияния столь разнородных тел рыбка не оживала, листок желтел. Фокус не удался, но лет с десяти я перманентно мечтала, кого б спасти. Из подсознания всплыл депрессивный тип, как пожилой налип на меня налип, чтобы своей энергией молодой я вознесла его над водой, бедой, и над унылым илом вязкой тоски засеребрились ряской седой виски. Так по сюжету мы и плывем вдвоем, пересекая сумрачный водоем, спаяны тесно на смертном рыбьем краю. Если б ты знал, как я под тобой гнию. Очень красиво.